которые на Руси отмечали еще наши дедушки, бабушки, прапрадедушки, бабушки. Святки, ребята, это пора взаимного крещения, веселья и радости. Самым веселым на святках было приготовление или колядки. Вот примерно как это было. Еще тому, кто живет в этом доме. Мороз будет пусто, пошушили места. И мускова саасмина, и зерна карабина, из полузерна пирог. Наделил бы вас Господь и житьем, и бытьем, и богатством во всем. Вперед, хозяйка, с хозяином выходите, хозяйка, приглашайте спеть. Мимо не выходите, в дом заходите. Эй, сударушки, ластушки, запивай стоите стушки. Счастливый вечерок, девушки гадали, расписные валенки за собор бросали. Девочка, с Рождеством вас поздравляю, счастья и радости желаю, достойнее. Да, где добро творить. Ох, зима, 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 нарядилась дама, и меня не позабыла, шубку, шапку подарила. Зима, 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 все делаешь, а не делаешь сама. И морозишь, и не берешь, и ты не устаешь. Уля. Самой быстрою была, подруга даже свои лыжи по пути обогнала. Я на саночке сажусь, смело с горочки качусь, вся от снега белая, зато какая смелая. Возле дома, возле дома, какая слепил снеговика, из маковки сделал нос, получился Дед Мороз. Мы с вами поиграем в подушку. Эх ты, пряница, покоится моя, с горя выброшу на улицу тебя. Буду прясть, да подглядывать, на мила душка поглядывать. Ни в колеса не держу, все на мило вас держу. Сейчас давай.
чай, надо попить. Ох ты чай, русский чай. Всем пожалуйста. Ой, чай, русский чай. Просим милости к нам, песни севера петь, по лесам и степям. Есть раздолье у нас, где угодно гулять, строй мосты по рекам и ковры расстилать. Нам не стать привыкать, пусть мороз твой кричит, наша русская кровь на морозе горит. Снег ложится на дома, нам опять пришла зима. Принесла в котомке юги да поземки. Холода, сугробы, лед и, конечно, Новый год. Очень хорошо.